Клиент, руководитель проекта. Кольчик, подождите, пожалуйста, долг. О каком долге руководитель говорите? А, о долге по контракту. У нас с вами контракт с заключенными предусматривал оплату после получения, после выполнения 100% проекта. его ну, выполнили. Давайте вспомним немножко о вот наши с вами Вы знаете прекрасно, что проект был выполнен не в нексу, вы нарушили звук. Кажется, выполнил смены чека, но я не вижу смысла после сдачи жалоб на удельность очень много. Ну как вы можете заявлять, о недочетах после срока подачи претензий именно этот пункт был внесен вами же в контракт. какой пункт был написан на контракт? У нас с вами контракт не зафиксировано. Я напомню. А контракт пункт? Я напомню о том. Паузу что-то здесь. Не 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 не. Фиксируется там где так, так, ну У нас не подписано, что это будет все равно в договоре. У нас в договоре договор на наказании услуг это одно, а вся ситуация случилась потом. То есть это у нас не может быть все равно в договоре. Сейчас. Тут недоразумение, я так понимаю, какое-то возникло. Я просто Коллеги, продолжайте, продолжайте, продолжайте. Хорошо, в любом случае, с вами есть долг, контракт его обязаны оплатить. Когда будет оплатить? Э, значит, я хочу сказать, что я здесь его долго не вижу, потому что проект был выполнен ровно 30% той платы, которую мы внесли. Вы понимаете, что наши остальные проекты могут пострадать из-за этого данного инцидента? Как, как, так случилось, что наш пятый год сотрудничества и какой ляп с вашей стороны? Ляп не с нашей стороны. С чьей? Мы с вами одобрили конкретные сроки. Mm -hmm. Мне это исследование нужно было в определенные для определенного проекта так как сроки были сорваны, соответственно, сделка, на которой мне нужно было исследование, сорвана, и проект, мы, по сути, уже не нужен. Но мы регулируемся контрактом в данном случае. Совершенно верно. проект. Проект не выполнен на 100%, так как говорим в контракте для того, чтобы он был оплачен. что, что вы предлагаете? Я предлагаю вам принять и тот, тот, момент, что 30%, которые мы уже оплатили, это достаточная сумма в этом случае мы будем вынуждены а, представить остальные проекты, поскольку ну, данный формат сотрудничества не, не противоречит а нашим нашим Хорошо. А хочу спросить, что, что именно нас Прежде всего, меня устроило то, что строки были сломаны из-за того, что якобы на Ане не была предоставлена вам какая-то информация. Но вы, как компетентные, были достаточно того, чтобы запросить информацию. Наш. Наш. Ту, которую вам ну, нет. Там, да, нет. не не имеет соответственно, соответственно, если бы не сочли нужную самому началу информацию запросить, какие могут быть претензии? А как? Объясните, как после пятого года сотрудничества, зная нас очень хорошо, и вы как профессиональный э, подрядчик, выполняя для нас эту услугу много лет, вы не знаете, какую информацию необходимо у нас запросить, если нам что-то не дали. Не если, если вы нам что-то не дали, э, то это не наша проблема. Вы мне указывали, что конкретно эту информацию, конкретно о сроках производства данных шоколадных классов как он необходимо было представить. У нас каждый проект с вами индивидуальный. И мы информацию предоставляем каждый раз по индивидуальной схеме. То есть вы составляете перечень вопросов конкретных, и мы вам даем конкретный перечень ответов. Данного вопроса изначально перечень не было. время. Спасибо. Переход куда? Ну, я... угу. Здравствуйте. То есть ролик как? Меняется? Зеркально. Наоборот? Зеркально? А можно? Пожалуйста. Я генеральный директор. Генеральный директор. Вы, а, я, а кто? Клиент. клиент. Ну, угу. э, вы можно вы и так, почему нет? Почему, почему? А почему? нет? Почему нет? Любые не роли можно. Именно поэтому три роли всегда. Маневры есть. Генеральный директор. Клиент. А я клиент, да? А, да. А, как вы знаете, я генеральный директор компании, мы больше общаемся в да. том же жизненном проекта. Но у нас я знаю, возникла такая конфликтная ситуация, что сейчас я оказываюсь отказываетесь, по сути, оплатить уже выполненного вам проект? Мы не отказываемся оплатить, мы не можем оплатить, потому что проект не нужен. А как вы определяете то, что вы не будете? Мы определяем то, что первое, сорваны сроки, второе, есть недоработки по проекту, которые вы отказываетесь. Сейчас, секундочку. Все? По постоянной части ситуации, после того, как проект был полностью завершен и предоставлен клиенту, он все равно отказался произвести окончательную оплату. То есть по ситуации проект уже завершен, а вы говорите, что он не завершен. Поэтому это, это я имел в виду вот это. это, в это, водно... вот. это в отель. Тогда надо так говорить, что недочеты. А Окей. не Окей. говорить, что Потому проект не завершен. В проекте есть э, мелкие недочеты, поэтому мы обратимся вам. А, те недочеты, которые есть, рисованные сроки, это все по вашей нет собственно говоря, произошло, потому что вы предоставили информацию, которую нам необходима была для нормального... Которую вы могли бы запросить, если бы она вам нужна была верно, действительно. А постфактум говорить об этом, просто корректно, не это Немножко, да, стран, немножко было не так, а вы немножко угадываете, потому что мы эту информацию не могли запросить mm -hmm. в начале, потому что она выплыла после того, как мы переговоры с клиентами, с сетями потенциальными, мы поняли, что нам очень важно понимать, сколько раз в год разбудится эта продукция. Соответственно, мы не могли сразу запросить эту, эту информацию. И Можно паузу? Информацию. Да. Останавливать время. Далее, далее от вас. Итак, еще такой момент. Вообще-то вы неоднократно говорили, что как бизнес-проект, признавали, что выполненный проект является самым вашим требованием. Почему вы сейчас говорите обратно? Мало ли о чем я чему означает. У нас есть контракт, который регулирует наши взаимоотношения и Поэтому ну, че, ну, видно, -то, -то. мало ли о чем мы говорили, а как тогда мы с вами будем устанавливать вообще критерии выполненности проекта и что в контракте у нас подписано такого, что не позволяет нам считать? В том, что контракт считается выполненным, вы согласно заданию, потому что на данный момент есть сейчас нет отчета. Вы имели неделю, необходимый вот, был срок, в течение которого мы принимали претензии по проекту. Вы в этот срок свой претензий Давайте так, о чем сейчас говорим? О том, что вы должны платить на сторону проекта. Давайте останемся на следующем. Вы сохраните недочет. Мы уже устранили. У нас проект выполнен. Сдадите полностью проект. Он уже сдан, и мы признали, что он отвечает первым. Устраните мелкие эти недочеты, с которыми сейчас проект есть. Что? Мы уже устранили, и мы признали, что он у нас не Сейчас разговор о каких-то новых недочетах. Если у нас какие-то новые нюансы встроения, то это должно быть зафиксировано отдельным соглашением с отдельными сроками оплаты сверх того контракта, что уже выполнен. Я рад, что мы сейчас выяснили, что у нас сейчас есть недочеты, поэтому давайте сделаем это ну, самостоятельно. Вы постранили о которых мы сейчас говорили, да? Ну, давайте более подробно, минуту, более подробно, а как мы можем о, о том же контракте говорить за один раз? Потому оплату? что вы уже приняли проект, о котором мы заключили договор, мы уже его приняли и свое подтверждение уже нам дали. Я предлагаю данный диалог, ввиду ну, ясности данного, на сегодняшний момент перенести на несколько минут несколько недель мы не можем ждать, у нас есть подрядчики, которым мы обязаны заплатить а деньги. А и у нас есть стандарты качества, которые мы регулируем на бизнес, мы не можем вот так вот просто оплатить а, за некачественную выполненную работу. А, ну, учитывая, что мы, мы, фирм, мы нас... собираемся иметь долгосрочные отношения, давайте это все сократим для недель. Дело в что наши внутренние процедуры, а, также коммуникация с главным офисом, они позволяют добиться данных ну, я думаю, что вы можете все-таки, я понимаю всю эту ситуацию, свои огрехи какие-то, все-таки посадить, тому, чтобы ваши службы были более оперативными. Я делаю максимум и буду делать максимум для того, чтобы э, ускорить процедуры и процессы, но не хочу вас просто обещать ничего. Давайте будем, согласуем э, сейчас срок недели и будем все-таки на Давайте вы мне перезвоните через недельку, я вам, я вам отвечу. Я вам перезвоню, уже ожидаю четкого финального решения. Пауза можно? Да может закончиться вообще, то Если игрок заходит, берите паузу, давайте. Я закончу. Так, раз игрок заканчивает раунд, все, время закончено. осталось еще около ну, минуты, так что если хотите, можете доиграть еще какие-то ну, в этих хотите? ролях не нужно Можете дальше. продолжить в этих. Как будто бы прошло две недели. Давайте так. Прошло две недели и много так. Хотите поменять его? На... мы можем? Можете, по пожалуйста, в принципе, можете поменять роли. Прошу садиться. Так? Те, же. те же, но прошло две недели, да? Или не неделя да, прошла? Недели, неделя, да. Да. неделя. Давайте. Здравствуйте, Юрий. Здравствуйте, Оль. Ну как там вы приняли финальное решение? Я общался с нашими специалистами, они действительно подтвердили, что есть недочеты, которые вы должны устранить, только после этого мы сможем вам сделать это. Я тогда вам ответ на это, напоминаю, что мы в проект выполнили и вы подтвердили его договоримость для себя, в срок предоставления претензий Нет. Вы хотите со мной поторговаться? Я хочу вам напомнить, что мы имеем он по, контракту, по праву подать Служно, вы, Конечно, можете под подать, деньги. если вам это нужно. Помогу. Вы хотите деньги получить или вы хотите э, поторговаться? Мы хотим получить деньги. Вы исправляете недочеты, и получите деньги. А на основании чего мы должны исправлять недочеты? На основании того, что есть задания, которые вы должны выполнить. Вы не уложили свои сроки предоставления претензий. Проект. И... Время закончилось. Время, Бог. спасибо. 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 Вы, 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 Решение судейской коллегии, отправляющей на переговоры. И со счетом 1-0 победу одерживает игрок номер 2. Я бы отправил на переговоры по результатам двух раундов игрока номер 2. Что хотелось бы добавить игрокам? Во-первых, в первом раунде действительно использовали арсенал. Здесь и первый игрок оказал очень серьезное давление в, этот, в роли руководителя проекта. Клиенту пришлось, вам, как клиенту, второму игроку пришлось действительно продемонстрировать и скорость, и точность, присоединять пришлось. И другие проекты, которые у вас оказываются за Ну, не пошли из-за этого, это было сильно. В ответ на это ничего не удалось противопоставить первому игроку. Далее была попытка, когда тогда мы завершим другие ваши проекты, угроза будущему, что вы перевели в неважное, ну а мы будем искать других поставщиков. Эту атаку, опять же, эта атака захлебнулась, вы не стали эту линию продолжать, потому что разрыв здесь явно не в вашу сторону, Важный клиент, большие проекты, там, мало ли, это клиент, статусное в принципе, отношения, дело. Вы правильно, что не пошли на разрыв, потому что здесь вы точно проиграли бы. Но, тем не менее, вы могли бы, что могли бы использовать как руководитель проекта? И что мы увидели, было использовано против вас в третьем раунде, мы это, наконец, увидели. Это просто действительно по букве, саму букву. По букву, буква договора это твердая. В первом случае вы, будучи руководителем проекта, почему-то вы это не смогли использовать. И в результате вы денег не получили, а клиент остался даже на своих на программе максимум 30%, даже не 50%, даже не 70%, и тем более не 100%. Никакая. 30% это последнее, что озвучивалось. я бы готов отдать за это. И даже такому ничего противопоставить не удалось в итоге. По сути, сухому остатку в первом раунде вы не заплатили, а у вас угроза разрыва отношений. Во втором э раунде эмоции, да, был эмоциональный шантаж, но должен отдать, так же, как и в первом раунде, кстати, э но должен отдать должное, трудно было, видно было, что трудновато, но смогли собраться. Здесь и хорошая игра секунданта, хотел отдельно тоже отметить. Игра второго игрока. Вы справились с давлением, эмоциональным шантажом. То есть вы нашлись, не поддавались, переместились на твердое. Доп. соглашение. все остальное, соответственно, за отдельную плату, договор. Собственно, вам удалось, вы провели и легитимную водную по принятию, то есть по, по, ситуации вы это заметили и удалось это зафиксировать, что договор был, вернее, проект был предоставлен и принят клиентам. Он был предупрежден, он был э, предоставлен клиенту. Да, чуть позже, но претензий в оговоренный срок не было. По букве все правильно, договор заключен, он принят клиентом, Единственное, что вам надо было тверже опираться, вам нужно было вводить, конечно же, акт приемки. А вы почему-то больше опирались на вы приняли, ну, приняли. Тем не менее, это не было оспорено, как это, это было уже как факт, получается, введено. Сразу не было оскорено, что факты другие, то есть это вот, А акт приемки это все-таки твердое было бы. Тогда точно было бы. Твердым, максимально твердым по максимально пустому. Размещаться на выгодной местности. Плюс точно опирались. Соответственно, ваше то, что эмоции вы показывали, они где-то... Эмоции всегда мешают разглядывать поле боя И перенос потом на потом, мы-то знаем, мы это проходили. Перенос на потом, он всегда происходит не от силы. То есть это когда человек в невыгодном положении, действительно его начинали, приперли и принятием и доп. соглашениями, и не поддавали, не то, что стояли на своей позиции, соответственно, вы перенесли на будущее. Но, как мы знаем, это не всегда. Это рекомендуется делать, когда мы в слабой позиции. В данном случае вы предпочли расписаться в этом, когда перенесли на две недели, потом вам все-таки показали, что тоже могут форматировать общение, вам сказали неделя, было зафиксировано все-таки неделя, обоюдный контроль. И Через неделю мы увидели разворот ситуации, соответственно, вы уже опирались на твердое. Тут уже вспомнили про договор, спасибо, наверное, секунданту, про и то, что в судебном порядке, в принципе, можно решить, это в ваших интересах деньги получать. То есть, в принципе, вы могли бы здесь пустую лодку проводиться Я все понимаю, но раз такие, то есть мы будем вынуждены, у нас такие обстоятельства, у нас мы будем вынуждены дать делу такой ход. И причем при этом вам действительно удавалось на эту стальную, стальной кулак одеть э, бархатную перчатку, потому что вы не произвели при сильных твердых ходах, не произвели конфликт, впечатление конфликтного игрока. Конфликтного. Хотя ходы были все-таки твердые. То есть опора на букву, на то, что... А по ситуации, если опираться на букву, это местность точно ваша, э, выигранная. Там принято, претензий нет, все, есть договор все, как бы, тут победа понятна, что за углом там как развернется. Контролировать немного эмоции, вам не показывать то, что вам тяжело, а было тяжело, но вы справились. Поэтому заслуженные аплодисменты. Спасибо за прекрасный По сухому остатку вы приезжаете.